Всем привет! Сегодня моя мама перебирала косметику, и у нее есть нужные вещички, которые она дала мне. А я сейчас о них хочу рассказать. Давайте с вами начнем. Начнем с карандашей. Я сделала уже ревью. Итак, начнем. Первое, это вот такой вот карандашик от Монзар, Нью-Йорк, Нью-Йорк. Вот такой. Вот это. Карандаш укатился. И это 35 оттеночек. Он первый. Вот отсюда высчитает. Такой вот он. Вот. Дальше. Вот такой вот карандашик. Это цвета такой же. Немножко, по-моему, темнее, светлее. Светлее вот этот вот. Это от фирмы Аистекрат. Такой вот маленький карандашик. И это еще пятый оттеночек, такой бордовый. Это были два карандаша для губ. Вот. Дальше карандаши для глаз. Вот этот карандаш для глаз, с третьим оттеночком. Вот. Очень яркий, очень красивый. Как раз хотела себе покупать такие тенюшки. Ну, у меня появился такой замечательный, очень красивый карандаш. Тут фирма стерлась, к сожалению. есть остатки есть. И это 82-й оттеночек. Такой карандашик. Дальше идет безумно мягкий карандаш черные, безумно тонкие. Карандаш для глаз черные. По-моему, флер. Я не помню, честно, какая фирма или Эвелин. Ну, вот такой вот он. Очень хороший, очень мягкий, классно, очень точится. И им, его можно использовать в стелке. Очень классно рисовать. Дальше я перейду к спонжикам. Первый пандык. это вот такой вот. Такой вот замечательный очень мягкий спонжик. И второй спонжик это вот такой. Они два крайне маленькие. Вот он очень маленький и очень удобный. И мне кажется, удобно. Он здесь рисовать. И вот здесь вот. Девочки тоже тенями делать. Темными. Дальше у меня идут кисти. Вот такая вот кисть. Обычная маленькая кисть для пудры для румяшек или чего-нибудь так, так в таком роде. Вторая тоже такая же кисть, она идет побольше и не, она немного скошена. Вот. В принципе, эту кисть я буду использовать как стушевочную кисть. А этой непосредственно буду наносить румяшки. Так вот она выглядит здесь. Вот небольшие плеточки. Он, наверное, конечно, не видно. No. Но есть небольшие плечки, которые мне безумно нравятся. Дальше у меня вот такая вот кисть. Большая. Достаточно кисть. Но не кабуки. Мне неудобно кабуки из-за их такой вот ручки. Вот такая вот кисть. Очень классная. Вот. Большая тоже кисть для румяшек. Немного жесткая. Но мне подойдет. И вообще, по-моему, это такие для румян и для пудра. Вот такая вот. Классная кисточка. Вот. И дальше что она мне подарила? Она мне подарила свою палетку от Ruby Rose. Старую. Ну, как старую ей два года. 3. Вот, во втором оттенке ну, Наверное, не видно. Она уже кончилась. Здесь идет вот такого зеркало. И вот так вот она выглядит. Это внутри палетка здесь осталось один целый цвет и... который надо мазать. для чего я взяла эту палетку для того чтобы перемешивать в ней цвета разные из своей большой палетки Ruby Rose. она эта палетка на 12 цветов 12 теночков. вот эти вот колонки они практически идентичны шли и вот такой здесь спонжичек, такой большой, мне он понравился. Так вот, все вместе было. И зеркало. Я его сломала, да, чтобы можно было зеркало куда-нибудь с собой отдельно брать. Вот так вот выглядит палеточка. Черная такая. Лаковая. И дальше что это, наверное, самое такое классное, что было. Это вот такая вот шампу. Мы покупали набор, там был шампунь и бальзам полоски, покупали мы его вчера. И такая вот расчесочка. Это был подарочный набор. Он шел, Я сейчас вам покажу в вот такой вот пакетике. Вот в такой вот пакетике. Там сюда себя переложил свой дезодорант, тоник, сильма различные. Вот стопроцентный объем и подарок. Подарок это было вот это вот штучка. Так, что же это такое? Здесь зеркало. Вот такое зеркало. И расческа. Не очень похоже на расческу, сзади. Тут она выгибается. И здесь становится похоже на расческу. Потом она давливается. И она снова загибается так вот, выглядели все и это были. И это были все мои приобретения и подарки да, от мамы. Всем спасибо за внимание. Ставьте мне пальчики вверх. Подписывайтесь на мой канал. Всем пока!